ЖК «Комфорт-Сити» от застройщика «Собак Групп», друзья, который расположен на улице Ермека-Серкибаева, пересечение Аль-Фараби. Да-да, именно Ермека-Серкибаева. Раньше она называлась Гагарина, сейчас переименовали в честь нашего оперного певца, народного артиста Ермека Серкибаева. Напишите в комментариях, знали ли вы это. Ну и давайте зайдем, посмотрим, реально ли здесь комфортно жить, соответствует ли ЖК своему названию, либо это просто название. Сам двор у нас полностью закрыт. Сюда на самом деле попасть непросто. Каждый прохожий человек здесь точно не попадет. Здесь у нас стоит Hikvision, Китай. Ну, хороший Китай. Комплекс состоит из 11 блоков, и каждый из них по 20 этажей. Жилой комплекс бизнес-класса. В первую очередь была сдана в 4-м квартале 2022 года. Квартиры здесь от 38 до 100 квадратных метров с высотой потолков 3 метра. Ну и давайте начнем сразу же с моего любимого благоустройства, да, по озеленению. Сразу же обратил внимание, вот здесь, смотрите, везде все зелено. И посадили не как обычно все газон садят, а здесь это, не знаю, клевер или что. Казалось, что жоңышқа сияқты, ну, какой-то вид травы такой, он тоже красивый, полностью как прям палас вот так смотрится, неплохо. Много у нас деревьев, правда, они маленькие, вижу, много елей посадили, маленькие, можно было повзрослее и другие деревья посадить. По площадкам, смотрите, сразу у нас здесь идет теннисные столы, сразу 2 из фанеры. Неплохая, хорошая фанера. Вот это вот решение мне классно нравится. То, что, помните, в детстве, когда вот во дворах у нас вот такие металлические столы стояли, мы там камни ставили, книжки, что только не ставили, сетки, потому что не было, ее воровали, либо рвали, а тут вот из такого металла красиво, аккуратненько обыграли. Спортивные площадки. В принципе, вроде в неплохом состоянии, но она уже все равно все-таки стирается. Толщину и не хватает. Только обращаю внимание, всегда почему-то ложат там 1 сантиметр, 1,5. Этого реально недостаточно. Вот таких моментов у вас, чтобы не было, ну, минимум вам нужно ложить 2,5 сантиметра. Положите один раз, то оно будет лежать лет 10 спокойно у вас. Обратите внимание, здесь уже, видите, вот деревья уже постарше, сосны уже посадили, елочки, они уже лучше смотрятся намного. Вот у нас площадка, получается, для малышей. Вон такая классная, интересная машинка. Это, кажется, Бугла, тоже из топовых детских площадок считается. Европейский производитель. Поделили, получается, игровые площадки по возрастам. Это очень правильно. Не все додумаются это делать. Вот здесь, допустим, написали от 3 до 7 лет. Они могут здесь спокойно играться. Вот такие вот качели есть классные. Сразу же у нас для родителей, получается, есть скамейки с перголами, с крышей. Классный комплекс интересный, чтобы дети 5-7 лет вот так бегали, развивались физически. Вот такие вот батуты я вот, честно, не рискну, не знаю, на какой возраст. Но это классно. Вот таких 3 батута, представляете? Я первый раз вижу, чтобы в ЖК вот такие батуты стояли. Воркаут уже зона. Раз, два, три, 4 таких тренажера. Все вроде неплохо функционирует. Без скрипов. Что уже неплохо, да, после зимы. Нет, все нормально работает. Так, турники, рукоходки. Опять же, вот такие вот лавочки с перголой. Вот это уже косяк, получается, жителей. Это уже нехорошо. Так нельзя себя вести. А так по чистоте, вроде везде все чисто, убрано. Все-таки, да, не везде так чисто. Люди вот так окурки бросают, это плохо. Опять же, это жители. Нельзя так сорить. Я бы поставил возле каждого подъезда, чтобы такого не было. Урны поставил бы. Обратите внимание, здесь у нас получается гранит. Это обычно, кажется, куртинский гранит. 2, ее, видать, мало. Видите, уже здесь поломы. Опять же, поломы почему пошли? Потому что здесь у нас выступ немножко идет. Везде разный. Здесь почти сантиметр выступает. Здесь полсантиметра. Здесь, видите, то есть если полсантиметра сделали бы, оно держалось бы. А здесь оно, потому что вот выступает почти сантиметр. И когда вот так за углы наступать, очень сильно постараться, то можно сломать это все. У нас первые этажи сделаны тоже из гранита. Это дорого. Наш местный, кажется, куртинский гранит. А выше у нас это травертин. Точно не могу сказать, чей это травертин. Возможно, Киргизия, потому что объемы здесь огромные. То есть это не так, чтобы несколько этажей закрыли травертин, а полностью все 20 этажей обделаны травертином. Это дорого, трудоемко. Фасад мне нравится. Мне нравится то, что здесь в ЖК все есть. Кофейня стоит, магазин стоит. Там очень много, огромная куча всяких магазинчиков, ателье, химчисток. Концепция самого ЖК такая, то что хотели люди создать полный комфорт для жителей, и чтобы жителям не приходилось куда-то за какими-то бытовыми делами, да, куда-то ехать, куда-то выходить, а чтобы все было в самом ЖК. Очень классно. Рядом, кстати, у нас есть Магнум, что очень тоже немаловажно.
посередине, получается, всех блоков поставили вот такой фонтан. Не могу сказать, это сухой фонтан, но он с чашей. Можно было его вообще полностью, то есть сухим его сделать, так называемый, да, то есть без бассейна, он прям вот так на уровне земли устанавливается, и дети прям там бегают, играются. Здесь, в принципе, по функционалу это то же самое, потому что, видите, здесь сетка такая крепкая установлена, но вот эту вот, то есть чашу могут поломать. Вот опять деревья, посмотрите, все болеют, срочно нужно лечить, либо менять их. Да, оно меня выдержит, нет? Вроде выдержит. Смотрите. Ну, достаточно крепкая. Детская площадка уже с таким огромным комплексом, с горочками. Вот такая вот лазилка. Супер, классно. По краям здесь везде качели стоят. И вот так вот полазить, поиграться, побеситься для детей, это вообще супер. Интересное вот это вот здание, Baby Room называется. Так, это должна была быть качели, ее, видать, убрали почему-то. Так, надо уже сюжетер. Уголочек можно установить. Нет, не будет. Нет, поставил. Так, и здесь вот такой Baby Room. Интересно, для чего он непонятен, но вот если внутрь заглянуть, то есть такая детская комната, где там малыши могут играться, что-то делать, там доска есть. Напишите в комментариях, жители, для чего это вообще Baby Room. Мне вот интересно. Так, ну давайте попробуем у кого-нибудь взять отзыв у жителей, что они скажут по данному ЖК. Здесь давно живете? 1,5 года. Как вам жилой комплекс? Отлично, все хорошо. Все сколько- устраивает. Сколько у вас комнат? 3 комнаты. Вы у застройщика покупали? Да. Почем вышло, если не секрет? Ну, в районе 550-600. Ну, и мы еще давно брали. Вы давно. Да. Ну, классная цена же. Да, на тот отлично. момент, да? Да. Ну, По щас, сравнению если- с тем, что сейчас, да, конечно. Классно. Хорошо, вопрос такой. По, допустим, инженерии, свет, по теплосетям с водой, что-нибудь есть проблемы, жалобы? По инженерии, ну, в принципе, зима прошла нормально. У меня особых жалоб нет. Тепло? Тепло было, да. Ага. Даже жарко, я скажу. Ага. Мы некоторые батареи выключали, наоборот. С водой, с светом перебоев нет? Нет. Как вам КСК? Пока нормально. Ну, то есть мусор подметают, все нормально. Все, да, все есть. По ком-услугам сколько у вас выходит? В месяц около 45-50 тысяч в месяц. Это зимой? Это зимой. Сколько у вас квадратов? 80 градусов. И лифт, все есть, это вот 45-50 тысяч всего лишь выходит, да? Да, все ходит туда. Лифт. Классно. Ну, в районе 50, да, 50 тысяч получается. Что вам больше всего здесь нравится в этом ЖК? Самое главное Расположение. это район, второе это близость от работы, третье это вид на горы. Мгм. Ну и тут вообще очень чисто, хорошо. Все, спасибо большое, Рахмет. А вы сколько здесь живете? Ну, наверное, полгода. Что вам здесь нравится? Почему? Здесь нравится. Ну, люди очень доброжелательные. Елена, да нет, на самом деле нравится здесь расположение, площадка, что, в принципе, инфраструктура позволяет. Там, ну, вот есть и кофейни, магазины, Магнум недалеко. Опять же, это как верхняя часть города, да, считается, смога здесь меньше. То есть, ну, наверное, вот... Да. Много чего можно купить. Да, опять же, сады есть, все есть, площадки, да, достаточно очень удобные. Вот, например, очень нравится, что пространство открытое. То есть нет такого, многие ЖК делают, они закрывают внутренний двор, то есть, соответственно, солнце не попадает, горы не видно там и так далее. Поэтому в этом плане здесь очень круто. По коммуналке, по воде, свету есть жалобы, тепло ли? Житейский, я не знаю, ну, если говорить про коммуналку, она, конечно, бешеная, но это в рамке того, что я не знаю, это этого конкретно ЖК или вообще, в принципе, в Алмате такая. Коммуналка где-то в районе, вот, 55-60. 55-60. А сколько квадратов? Квадрат 80, да? Ну, 80, около 80. Спасибо большое. Все. Стоимость квадратного метра в Комфорт-Сити начинается от 850 тысяч до 1 100 000 тысяч. На входе стоит видеодомофон, Hikvision, HP панели такие с подсветкой сделано. Только для чего? То есть здесь функционала дополнительного нет никакого. Это не шкафы. Можно было из них еще и шкафы, наверное, сделать. Вот такие радиаторы, кстати, мне очень нравятся. Это не алюминиевые, это стальные радиаторы. Они не дешевые, но очень классные. То есть по теплопотере, то есть он долго остывает и хорошо передает тепло. Эстетически смотрится классно. Вроде потолки высокие, да? Освещения маловато, как будто есть такое ощущение, потому что здесь темновато немножко. На полу у нас керамогранит. И вот мы приходим в эту зону. Здесь тоже такие панели. Неплохо обыграли. Но опять, не знаю, вот такое ощущение, будто здесь темно. Есть такое ощущение? 3 лифта, 2 пассажирских, 1 грузовой. Обшивку с лифтов еще не сняли. Лифты у нас Hyundai.
Чат не успел. Так, вот у нас сразу же, то есть вот такая мини-навигация, да, 20 этаж, какие здесь квартиры и в какую сторону идти. Это удобно. Это уже, не знаю, либо косяк жителей, либо что. Здесь такие уже затирки, где-то что-то поцарапали. А возможно, это после землетрясения, кстати. Есть и такой вариант. Двери, обратите внимание. Здесь люди сами, кажется, установили. Ну-ка, давай посмотрим. Здесь тоже вот такие кодовые, да, замки стоят. А здесь уже обычные. В Астане практически везде, на всех ЖК устанавливаются такие электронные замки. У нас бы в Алмате тоже уже пора это делать. И опять же, освещения будто мало. Не знаю, как вам. Напишите в комментариях, как вам. По мне, вот освещения немножко маловато. То есть вот такие вот стандартные обычные светильники установили. Вот такие картины поставили. Это тоже хорошо. Мелочь, казалось бы, но приятная мелочь. Вот такой вот балкон. Хорошие поручни. Помните, мы на терракоте снимали, и там поручни вот так подержишь, прям страшно становится. Здесь ты когда держишься за них, у тебя есть чувство какой-то безопасности, да, то есть достаточно высоко и крепко оно установлено. Ну и, конечно, вид посмотрите, да. Алматушечка. Старые двухэтажки уже пошли под снос. Скорее всего, здесь опять какой-то ЖК построит. Вон ту девятиэтажку, видишь, вон ту девятиэтажку? Я там жил. Вот это ЖК, да? Не знаю, видно, нет? КСМД, студент КСМД, блин, где мы только не жили. Спускаемся на лифте, получается, с 20 этажа. И вот чуть-чуть вот так потряхивает, да? Почувствовал, да? Через каждый этаж, что ли, вот так немножко вот так потряхивает. Это нужно проверять. Обслуживающая компания, обратите обязательно внимание. Это очень важно для безопасности. Так, мы спустились в паркинг. Кладовки вот, они сдаются, здесь можно все увидеть, сдаются для жителей. Очень-очень удобно и прям очень сильно нужно. И вот у нас паркинг. Здесь, получается, у них двухуровневый паркинг имеется на 1130 единиц машин. Уже хорошо, это большое количество. Что здесь можем отметить? Ну, паркинг как паркинг, по сути, да. Проезды широкие, это уже хорошо. То есть 2 машины, даже 3 машины здесь спокойно могут разъехаться. Немножко темновато. Опять же, по освещению. Электрик КСМД нормально, чисто убрано. Нумерации есть, кстати, да, очень удобно. Антипарковки стоят, то есть хозяин может взять, поднять, чтобы его место не заняли. Так, это что? Это у нас Toyota Land Cruiser, автообзор где-то половину сразу. Важно, кстати, вот в паркингах вот такие вот, когда колонны ставятся, вообще, то есть для безопасности вот такие есть угловые, резиновые сразу, чтобы машина не сильно не билась, не царапалась. Кстати, отмечу, нету, получается, лежачих полицейских и отбойников, которые вот, когда ты подъезжаешь, чтобы водитель почувствовал, что, то есть он дальше уже не проедет. Это, опять же, для безопасности. И у нас здесь стоят откатные ворота. Ворота чьи это у нас? Хёрман, немецкий производитель. Достаточно дорогие откатные ворота. Они качественные, долго служат, насколько я помню. Есть Дурхан, да, российский, везде, который все ставят. Он, в принципе, рабочий, но Хёрман, Хоффман, Хёрман, они дорогими считаются. По периметру вот это все. Там улица, с верхней стороны, везде это уже, то есть гостевые парковки. Между домами тоже вот так озеленение сделали небольшое, да? Такие можжевельники посадили, которые уже бесят элеватор. Как бы потратились, но можно было бы, то есть нормальные такие, нормальные кусты посадить. Ну что, они не функционируют или что? Они не работают, что ли, получается? Или отсюда. Ну, то есть, по логике, мусор должны выкидывать вот сюда, но они закрыты. Наверное, типа, коммунальщики не могут вывозить их или что. Получается, их поставили, классные решения, интересные, но пока оно, к сожалению, функционировать не может. И пришлось вот такое вот строение делать. Но опять же, молодцы хотя бы, то есть хотя бы вот так закрыли. И вот такую вот уже стандартную мусорку организовали. Ну, вот такой вот обзор, друзья, получился. Ставьте лайк, если вам понравился. Подписывайтесь на мой канал. Мне будет, честно, приятно, если вы это сделаете. Ну и напишите в комментариях, понравился ли вам жилой комплекс и на какой следующий жилой комплекс вы бы хотели посмотреть обзор.